но да, это я еще звук тихий, я хочу погромче его чуть-чуть увеличить. Ну, чтобы оно такими вспышками было, как бы, ну, отвлекало зрителя, он не мог сориентироваться. Он как бы такой все время рвался туда, туда, туда. Проект первоначально было название «Вне». Бросок вне экрана, но потом все-таки мне вот больше понравилось за межи, цены украинские мови, по-английски outward. Эти видеоанимации, которые здесь на выставке, это переработка, репрезентация, ну, как бы изменение тех видео, которые с YouTube, протестных каких-то действий, ну, в разных странах абсолютно, начиная от арабской весны. Европа почти вся там, Ирландия, Германия, Франция, ну, Украина, понятное дело, это в любом случае Майдан. Почему именно с YouTube? Потому что как идет репрезентация именно медиа, как, как оно показывает и события, которые происходит. Процентов 60 этих видео снимают сами протестанты. Снимает человек, который производит какой-то жест в сторону кого-то. Да? А потом медиа это перерабатывает. Меня интересует еще сторона, куда идет бросок. Медиа меняет сразу сторону и в физическом и в юридическом, можно сказать, на ну, какой-то плоскости. Очень часто переворачивает в обратную сторону. Что, допустим, там человек вышел, бросил камень в сторону кого-то в протест, там, повышение каких-то тарифов. Да? Медиа это перекручивает и делает с этого человека вандала. Или наоборот. И я уже как художник эти видео перерабатываю еще раз. Еще раз делаю репрезентацию и меняю эту сторону. И вывожу ее за границы. То есть бросок уже не идет куда-то там влево, вперед, назад и все остальное. Он идет вне. Поэтому нам беспокоиться не о чем, в отличие от Палестины. То, что я искал в видео, это именно... Акт агрессии этот, но ну, именно момент, но ну, он буквально длится там полторы секунды или там две секунды, да, этот момент броска. наиболее ожесточенные стычки. При... в плане самих видео, если брать их по отдельности, я когда их рисовал, то я убирал практически всю картинку там, но ну, оставлял там или одного человека, то есть это тоже вот про эту Пустоту, за межи бросок куда-то. Иногда он даже кидает, но ну, там стояла полиция. Но я ее убираю специально. Ну, иногда оставляю, потому что там надо показать, как, к примеру, этот бросок, жест, он не меняет ничего. Ну, вот, там стоит шеренга этих полицейских, летит к них камень, один подпрыгнул, и они стоят дальше.